Вот, хочу показать, как я разжигаю костер. Лес сейчас мокрый. Сейчас вот где-то +2, +3, я не знаю. Полностью все тает, все мокро везде. Ничего сухого нету. Спиливаю сначала сухостой. Сухостой надо, чтобы был бы абсолютно без никаких зеленых иголочек. Полностью сухая, чтобы была. Посмотрите на макушку. И еще что важно, это то, чтобы верхушка не была бы обломана. Потому что если верхушка обломана, поступает вода в ствол дерева, и он как бы сырой изнутри. И потом подберу потом полежку, там, раскалываешь ее, и беру вот по краю, как бы не беру то, что мокрое, а беру как бы изнутри, стараюсь. И вот с помощью вот этих вот этой древесины как бы разжигаю. Вот, еще хорошо использовать сухие вот эти веточки. Ну, они сейчас тоже мокрые, как бы не сильно хорошо. Их, если вот мороз, когда вот классно их использовать, вообще они как бензин горят, разжигая. Ну, можно хорошо ими разжечь. Что, фокуса нету. Вот так вот. И так вот уже костерчик наш разгорается и потрескивает.